меня хорошее настроение. Хорошо заказали духи. Внимание, завтра лучше не выезжать на машине. Смотрите, он на Украине цитрус, вывеску побило, деревья все поломало машины. Завтра порывы ветра до 20 метров в секунду. Рекомендуется машины убрать. Вообще не ездить на машинах и машины убрать оттуда, где могут падать деревья. Трамвай 12 и 15 тоже не будет ходить, потому что там упало дерево. На Маяковского где-то упало дерево. Везде пробки, все боятся. Все сейчас по городу очень ситуация сложная. Вот это все, что сейчас произошло по городу. Сидите тихо, завтра дома. Заказываем духи Виктора Приходько уже 3-й раз. Особо хочется выделить аромат Терра Гермес. В нем действительно чувствуется харизма руководителя, так как мой муж руководитель.